Я восхищаюсь всем твоим творением, и дело рук твоих везде я нахожу. Твои цветы приводят в изумление, я солнцу радуюсь и за дожди благодарю. Благодарю за снежные вершины, за айсберги в пучине темных вод, за блеск лучей над гладью моря синего и за чудесный звездный небосвод. Благодарю за птичье пенье в роще, за шум ручья, бегущего с горы, и за раскаты грома в темной тучи, за ароматные прекрасные сады, за нивы, что налились плодами, за капельки росы, упавшей на заре, за белые туманы над лугами, за солнечный закат, пылающий в огне. Ты всей вселенной строго управляешь, своим законом все ты подчинил, все будет так, как ты повелеваешь, над всем творением ты лишь властелин. Все так прекрасно, дивно ты устроил, кому же подарил ты эту красоту? Твоей любви никто не был достоин, но ты нашел из тысячи одну. Ее назвал прекраснейшей из женщин, возлюбленной и лилией долин. Твоя душа ее лишь только ищет, ты ее царь, жених и господин. Назвал ее субботою великой, в которой успокоится твой дух, и увлечен ее прекрасным ликом, шел к ней ты до голгофских мук. Закон греха во плоти стал стеною, она была достойна смерти и суда, но ты влеком любовью неземною ради нее не пощадил себя, ради нее оставил все владенье и все богатство, что на небе есть, ради нее облегся в тело тленья и за нее взошел на страшный крест. Ты возродил ее через воскресенье, от власти тьмы ее освободил, и небо, и земное все творенье к ее ногам с любовью положил. И пред тобой, склонясь с благодарением, в смирении приняв все твои дары, она сказала «да» на предложение, и в ее сердце навсегда вселился ты. Твоей любви поистине достойна твоя невеста, церковь и жена. Она святая и омыта кровью, и в праведность твою облачена. Она есть полнота и твое тело, ты дал ей власть на небе и земле. Она же, совершая твое дело, источник радости находит лишь в тебе. Слава Богу!